З нагоди ювілею 35-річчя з дня її заснування. вам вдячні, що завітали розділити з нами це свято ювілею. І тому ці слова для вас. Дорогие гості, наші колеги, сотрудники, всі, хто прийшов к нам розділити наш замечательний праздник. Быть з нами сьогодні і порадоватися за наш такой еще юный, но такой уже серьезный юбилей, который мы с вами сегодня хотим отпраздновать. Я хочу, чтобы все сегодня, кто к нам пришел, почувствовали этот замечательный настрой, это чувство, это наша сердечность, которой мы всех ждали гостей. Увидели те перемены, которые произошли, пока небольшие, и которого еще много предстоит сделать. Поэтому будьте как дома наши гости, будьте с нами, будьте лучше нас. Спасибо. Заместителю директора департамента культуры и туризма, начальнику управления культуры, горовых Татьяне Викторовне. Такие ей слово для приветствия и начинать церемонию награждения. Уважаемое руководство, уважаемые работники, областной библиотеки для юношества. От имени Харьковской областной государственной администрации, Департамента культуры и туризма, от имени Харьковской, Харьковского областного совета я сегодня привезла вам поздравления. Конечно же, награждение, потому что любой праздник, это прежде всего нужно отметить и наградить тех, кто принял участие и в этом юбилее, до этого юбилея тоже показал свои результаты. Право дали от Хайковского областного сада. Добрый день, дорогие друзья, уважаемые коллеги. Хочу несколько поклониться вам, особенно тем людям, которые здесь работают, за ваш отважный труд за вашу самоотдачу. Слово надается директору. Да. А, ну, возраст такой, что как бы заканчивается не будущество приходит в молодость. Так, да, уже такая осознанная. Поэтому как бы я думаю, что возраст, ну, если библиотека женского рода, поэтому женщина в 35 лет гораздо умнее, чем мужчина. Мужчина еще много ветра. Вот. Но я вот хочу, чтобы вот работа действительно уже прекратились какие-то ветренные такие все эти вещи, а уже началась, началась хорошая работа. Поэтому я вот желаю новых достижений, чтобы вы потом просто сами, ну как бы, знаете, как очумели, как говорят, да, сейчас молодежь, от того, чтобы -то плавания, что вы сначала поставили какие-то планы, а потом выбрали. Колектив, чисельний колектив Державної бібліотеки України та Юнацтва приєднується до вітань і з нагоди вашого 300 річчя вони передали вітальну адресу, дозвольте мені вам її зачитати. Харківській обласній бібліотеці та юнацтва. Примітна на щиріші вітання з нагоди 30 По нашей недавней премьере капитан Фракас. Здесь была театрализованная гостиная. Вот совсем по-другому все это выглядело. Было действительно была частичка театра. Уважаемые коллеги, с пожеланиями добра и счастья, благополучия и крепкого здоровья, примите самые теплые поздравления с юбилеем вашего храма, мудрости и просвещения. Нашу почетную гостью Спасибо. от имени нашего дружного коллектива областного организационно металлического центра. будущее. Мы уже тут договорились, что Должь, мы будем дружить. С каждым днем все крепче. Девушки и юноша. С юбилеем а, вас. Совета, президента концерна «Райский уголок», основателя книжно-харьковского а, фестиваля «Мир книги» а, Полостова а, Владимира Дмитриевича. Я хочу Харьковской областной библиотеки для юношества с праздником, с юбилеем с 35-летием со дня основания. Я хочу сказать, что э, ну, финансирование библиотеки, конечно, э, небольшое, да? но э, с Маргаритой Владимировной мы уже давно работали, еще когда она была в области руководила всеми библиотеками. Теперь она будет работать своей. Вот. И я думаю, что мы будем помогать вам в этом вопросе, попросить э, э, пополнения фонда, все, что новое будет выходить, а у нас новое будет. Вы знаете, если рано для детей. Естественно, мы вместе с вами будем эти вопросы решать. Вы Говорят, что каждый юбилейный год это всегда шаг к началу чего-то нового. И наша библиотека уже сделала такой шаг. Мы совместно с нашими партнерами и, главное, что партнерами, друзьями из ротори клуба Харьков разработали удивительный, а главное, очень полезный для молодых харьковчан проект, который называется Отдела, как и наверное